представители фракции Арсения Яценюка сказали, что они подглядывали замочную скважину в туалете и что-то увидели. Я предлагаю не опускаться до такой низости представителям фракции Арсения Яценюка, не подглядывать замочную скважину в туалете а заниматься конкретными делами. Нас ждут сотни громад, где нужно избрать мэров, председателей советов. Вы под, подрубаете под корень, рубите местное самоуправление. О какой Украине вы речь идет? Что вы строите? Хутор строите на Украине или что? С совесть у вас есть? Партия регионов еще раз предлагает. Фракции, если сынюха, прекратить подглядывать за мощные скважины в туалете и заняться конкретными делами, голосовать за избрание руководителя местных органов власти. Спасибо.